Ну как, ты что сделаешь? А можем сдвинуть сейчас? Вот туда, да? Где вот народ стоит? Я просто, ну, я не доеду до низа, реально. Хорош! Попал по точке, на пешке по точке. Завезем как по ладошке. Тебе висят на папе, копаем кэш лопаты. Пока ты вот накаты, готов твоя сапата. Посмотри, помолка на мне часы. Ты на шее, 7 под жопой, мне чуть больше 20. Посмотри, помолка на мне часы. Ты на шее, 7 под жопой, мне чуть больше 20.